Манерич, а информация про те, що мовляв, начебто так це могли б засоби РФ українські так подіяти, тому мы залетели беспилотники на территорию Польщни, тобто це вона взагалі не может заметить? Да, нет, РЕП. Конечно. Uh -huh. нет, конечно. Ну, вот смотрите, система радиоэлектронной борьбы, которая, допустим, не дает возможности связаться спутнику, о, вернее, связаться э, беспилотнику со спутником для того, чтобы определить свое местоположение. положение. Ну, как, как идет эта триангуляция? То есть трех спутников этот беспилотник принимает там куча антенн 12 24 антенны разные бывает то есть на самом беспилотнике или на ракете он принимает от трех спутников сигналы точного времени все спутники геолокации передают сигналы точного времени с определенным коэффициентом смещения на высоту спутника почему время идет по-разному ну реально идет по-разному на высотах чем ближе к центру земли тем время замедляется чем выше оно быстрее за счет скорости, опять обратный эффект, чем больше скорость, время замедляется. Вот эти коэффициенты все учитываются, и с этими коэффициентами передаются то, сигналы точного времени, их принимает спутник, и по разности между заходов сигналов, вот именно разность между, там, трех спутников принимает, и как то понимает, система понимает, где она на данный момент находится. То есть, а если вы, допустим, глушилкой, там, спуфингом системой, входите в, этот момент, в, это, в эту передачу, можно как-то изменить эти сигналы, допустим, подкорректировать. Либо рэп, серьезный рэп, это просто глушилка, которая глушит все каналы, и беспилотник с, со спутниками, спутники не может слышать и видеть. Тогда он переходит в определенный горизонтальный режим, в основном и по определенному курсу, либо по тому, которому шел, либо разворачивается, допустим, на север, и идет, пока не восстановит не восстановится связь со спутниками. Но ну, это происходит ну, в 5 километрах, в 7 километрах, там, допустим, ну, в 10 путь будет в километрах от э, глушилки. Это какая должна быть глушилка? Там в радиусе 3 километров все деторождающие органы повымирают -по -по наглухо, потому что передача сигнала мощная. То есть Вопрос в том, что не на небольшое расстояние работают глушилки. То есть как только беспилотник выходит из этого радиуса, он тут же ловит опять сигналы спутника и восстанавливает свою работу. Иногда, иногда, кстати, по картам видно, вот иногда беспилотники крутятся вокруг одного места. Ну вот вроде как заходит, выйти на цель не может, попадает на глушилку. И вот эта глушилка может держать определенный радиус, вокруг них может вокруг нее могут беспилотники до второго пришествия кружиться, пока они попадают, пока не закончится топливо. Здесь другой, они же залетели на десятки, а то и сотни километров. Ну, то есть это, это значит, уже они были запрограммированы на заход на Польшу. Либо были запрограммированы на, допустим, полет по какому-то азимуту, по какому-то курсу, извините, с выходом на определенный азимут вот опять же под ту же самую большую. Потому что все, что зашло на пользу сегодня в таких количествах, как сейчас, это однозначно было туда и заправлять. То есть туда его и отправлять. Отправлял его Си Цзиньпин с Путин. И вот они сейчас на вшивость проверяют и польскую, и натовскую, ну и естественно американскую систему безопасности. Труск говорив, що частина безпілотників була запущена саме з території Білорусі. От коли ми кажемо про те, що ну, виходить Білорусь, тоді якби як поцдарма, тобто які тут мають, можуть бути знову ж таки дії і санкції тоді по відношенню до Білорусі. Ну, санкції можуть бути просто гаранні. 18-й пакет приймають, і ще впереді може бути 180 пакетів, і всі ці санкції будуть приймати. Починає від свіфтовських, банківських, заканчиває просто перекриттям деяких систем экономических, экономического какого-то сотрудничества. Но они уже на данный момент сильно работать не будут. Ну, за, за Белоруссию, за Россией стоит Китай. Потому даже полностью все санкции, которые бы они не ввели, ну, перестанут вести там зерно в Европу. Перестанут доплоть да, до того, что качать газ и нефть в Европу. Потому что нефть и идет же через Помимо того, что он идет через Украину, там же ветка идет от Мозыря на Польшу через Беларусь, на Польшу, то есть как-то могут ограничить, но это не смертельно для Беларуси, не смертельно для России. Оптимально самое сейчас, ну сейчас уже всем понятно, это мы с вами три года, года говорим, а сейчас уже всему миру понятно. Самые лучшие санкции, это санкции Мадяра, раньше были Малюка Будана. передал, передали Малюк с Будановым этот, этот, эту эстафету Мадяра. Лучших санкций, чем у Мадяра, их сейчас не существует. Пощо ж ніхто в мире вот такі санкции належить на російську економіку, не може, як зараз унічтоженням російської нефтянки. ніфті газової одразу не займається мадяр? Головне, що то країн стани, це ж та біда, яка може бити, та якщо становить мадяра в унічтаженні, тобто належні санкції чи зростають тепер шанси України, що якби країни сусіди, країни НАТО будуть збивати якраз ракети і дрони над українською територією, зокрема хоча в частині західних областей. Ну это как они дышат. Ну шансы да увеличиваются, что сейчас могут могут принять и такого вида решения, допустим. А, опять же не сами, не сами европейцы. То есть это однозначно будет в рамках НАТО приниматься, пока все европейские страны, большинство по крайней мере в НАТО, это без натовского участия общего такое так, такое действие никто предпринимать не будет. А это значит и Соединенные Штаты. Сейчас будет все зависеть от э, Трампа. То есть как он примет решение. Он может сейчас объявить без от то, что бы я сделал на месте Трампа, объявил бы бесполетную зону над Украиной. Ну вот из-за того, что были со стороны Беларуси, со стороны Украины, в том числе там через Беларусь, заходили беспилотники и угрожали именно безопасности, противоракетной безопасности Соединенных Штатов. Это возможность, но ну, у них точно есть. А что такое бесполетная зона? Это значит, как минимум авиация союзников, то есть натовских, она патрулировала бы воздушное пространство Украины и перехватывала бы все возможные воздушные цели, которые, допустим, были бы опасны. Я уже сказал, оптимальный вариант, им, допустим, по правому берегу не пройти. Ну, исходя из вопросов еще и безопасности, в том числе, в основном до правого берега российские ПВО не достают. Ну, там в районе только 500 есть некоторые проблемы, хотя, опять же, их можно задавить практически по левому берегу Херсонской области можно задавить практически до Крыма. Там есть такая возможность с системами ПВО, вернее, с РЭБами противоповожными, и, в принципе, полностью взять под полный контроль правобережья Украины. Возможность такая есть. Теоретическая, техническая, технологическая, какая угодно. Вопрос просто в политической, геополитической надобности, необходимости и возможности. Сейчас послушаем. Посмотрим. В течение суток это будет понятно. Буквально вот по горячим стихам. У Кремлі відмовилися коментувати цю атаку і сказали, що це питання до Міністерства оборони. Як пояснити цю реакцію? Тобто вони також будуть чекати відповіді і тоді лише коментувати чи як? Ну а як а що їм ще робити? Вони спочатку включають дурачка. Є таке поняття АЗС, автомат захисту сіті, ну, от в авіації так. АЗС включив дурачок і законтрів їх. Тобто, вот це Росія з цим АЗС рождаються. рождаются и с ними все с законтренным АЗС дурачок живут, так и поминают дурачка. И вот они сейчас такое э, дурачка включили. Э, я не я и хата не моя. Почему? Потому что они сначала попытаются увидеть э, действия э, предполагаемого противника. То есть посмотреть на алгоритм действия вообще, что они будут делать. И как они на все это будут реагировать. И тут же еще вопрос, а, а как они будут доказывать. То есть будут ли проведены определенные следственные действия. пошли. Что, что должна сейчас сделать польская, прокуратура или, допустим, польская контрразведка? Они сейчас должны остатки этих беспилотников ракет взять на исследование и, в принципе, маршрутизацию. Там есть возможность проверить маршрутизацию этих беспилотников. Если там будет доказано, что маршрут, допустим, действие, маршрут выхода этих беспилотников был там на что вы еще куда-то, то это вообще, это уже не провокация, это уже в чистом виде агрессии. То есть вот в каком виде сейчас будут предъявлены россиянам претензии, на такой вид же они будут реагировать. Поэтому они сейчас просто смотрят на действия поляков, натовцев и Соединенных Штатов в убийстве. Ви кажете про те, що важлива так реакція Трампа, як він поведе себе як, як верховний головнокомандувач, так а Венс тим часом продовжує робити заяви і говорити про те, що якби Трамп хоче миру, про те, що економічна співпраця з Росією це пряник, яким вони намагаються залучити її до зупинки бойових дій, і що не вважає Трамп доцільним економічну ізоляцію Російської Федерації. Ну, тобто, це якісь а, перші такі ластівочки можна казати як реакція вже, чи ще ні, романчик. Вот как вы думаете, кто самое больше всего хочет мира на этой земле в войне с Украиной и Россией? Я вам скажу. Военные украинские. Да. Украинская армия самая больше всего хочет мира. Почему, Паша, именно военные, кстати, все военные всего мира практически, ну кроме отбитых на голову, а в основном, воевать никто не хочет. Потому что знаете почему? Потому что военные это как раз знают, чем заканчивается война смертью увечьями и так далее и тому подобное. Потому первые, так сказать, голуби мира, это вообще там военные в мире во, во всем мире. Я, я не беру в разряд террористов военных. Это имеется в виду вооруженные силы каждой страны воевать не хотят и естественно хотят мира первые. Это как раз вооруженные силы Украины это вот первые. Вопрос просто все военные прекрасно понимают, что мир Возможен в Украине только после развала Российской империи. Но пока мы ее не развалим, пока она не распадется, мира у нас просто не будет и военные будут гибнуть. И потому военные естественно понимают, что для достижения мира надо развалить Российскую империю. Оптимальный вариант, вот то, чем занимается сейчас тот же Мадяр. Уничтожением нефтеперегонки, нефтеперекачивающих мощностей российских переработки. То есть нефтегазовые отрасли, так как развалить Россию можно единственным путем, экономическим. Слишком большая территория большая, и много населения. Только экономическим путем. как развалили Советский Союз? Та же самая картина один в один. А потому этим надо заниматься, пока будут э, работать наши дальние средства поражения над развалом Российской империи. И в это время надо удержать фронт. Э, вот сколько надо, столько и надо удерживать. Пока не развалится Российская империя, нам надо удерживать фронт. Вот это вот оптимальный вариант, как достичь мира. И если до это дойдет, в том числе и до Соединенных Штатов, до Трампа, до Бернса, что вот если не хотят быть голубями мира, так вот пусть будут такими же самыми мирными, как и вооруженные силы Украины, имеется в виду, выполняя эту задачу. То есть нам надо дальние средства поражения, нам надо достаточное количество средств, сил, средств на линии фронта для того, чтобы удержать российскую армию, пока будем валить ее экономически, вот этими средствами. Потому Сейчас видно, в принципе, уже как, как минимум часть Европы уже поняла, Германия, ну, имеется в виду руководители европейские, уже поняли, как достичь мира в Европе, развалом России. И они уже начинают помогать нам это делать. Дальними средствами поражения делятся с нами информацией целеуказанием естественно, напичкают нас достаточным количеством боеприпасов тоже на линии фронта, для того, чтобы удержали российскую армию, чтобы она не прошла в тылы, чтобы потом не было сложнее ее оттуда выбивать. А сейчас это дойдет и до Трампа. Вот, вот такими ударами по уже американским базам в Польше и в Румынии, ну не ударами, имеется в виду э, давлением на них, дойдет и до Трампа. А после того, как дойдет до Трампа, поверьте, дойдет и до Венца. Что Венц это в конце концов, ну флюгер Трампа. Куда Трамп повернулся, туда, туда и Венция Трампа. Армагруче, я, я розумію, що ви вже сказали, що треба трохи почекати, так, десь добу, приблизно завтра вже буде більше все відомо, але тим не менше, як ви вважаєте, якщо все ж таки не буде необхідної реакції з боку е, Трампа, так, то тоді і що Путін? І ще більше розв'яжуть йому руки, і що тоді він до чого він готовий далі? Ні, та тут все просто. В такому випадку завжди он гопник, ну давайте так, надо психотип понимать, он гопник Галилей, да, из этих подворотен Питера в свое время вы выли, ну, гопота. И вот он гопник, он будет давить до тех пор, пока ему не добьют руки. Ну, то есть, щупать называется эту красную линию, вот где, куда можно додавить. И вот следующее будет еще какая-то, уже может быть, либо масштабная, еще масштабнее атака либо на другие направления такого же уровня, там, на Финляндию, допустим, на Эстонию, на Литву, Латвию, возможно, такая возможность такая есть. Либо она будет глубже. Ну, то есть Х-55 в 2022 году чуть не долетела до Германии, ну, Х-101 может долететь. Одна, две или три, то есть как-то вот, то есть они будут эскалировать, эскалировать, ситуацию до тех пор, пока не получат ответ, как получили в свое время от Эрдогана. На полторы секунды долетел самолет российский, до этого несколько раз предупреждали. И потом сшибли, и после этого, как бабка пошептала, ничего больше в не залетало. Вот пока Россия не получит по морде лица с ноги, они не успокоятся вместе с Китаем. Это же дело в что и Китай же пробует. Не исключая возможности, если дальше пойдет вот так, как сейчас, без каких-то серьезных последствий для России, то Китай пойдет завоевывать, возвращать обратно Тайвань. То есть они увидят, что НАТО ничто и никак, они полезут на Тайвань. То есть еще и такой вариант возможности. И, скорее всего, именно он и нужен для Китая, для того, чтобы понять, как действует НАТО и будет ли вообще действовать. Вот представьте, если НАТО никак не будет действовать по вторжению в Польшу, то уж точно никто ничего не будет делать по вторжению в Тайвань. И китайцы будут на Тайване ну, буквально через несколько часов, им-то сколько там подлетное время, несколько минут. Вони здійснили цю атаку з 9 на 10 вересня, з 12 числа стартують на території Білорусі ось ці навчання Захід-2025. Поляки вже підганяють до, до кордонів із Білорусі, ну, якби військову техніку, так і військових своїх, і, в принципі, вони закрили кордон на період цих навчань. Так, це, і, але ж і натівські навчання проходять. так, На ваш погляд, тут Меня бы повязаны, если как бы и так вот эти вещи, и чем можно эту девчеку вот эту каких-то провокаций получить, синовчания? Конечно, но ну, это связанные вещи, то есть это подготовка идет, провокациями идет подготовка к определенным дальше действиям, допустим, на э, проведении этих проведение этих э, учений. Э, вопрос, опять же, того количества войск, которые россияне перебросили в Беларусь, ну уж точно недостаточно для какой-то войсковой операции. А вот для провокаций выше, крыши. Ну, то есть для FPV-дронов, для дронов тех же камикадзе разного уровня, для даже залета теми же вертушками на территорию уже Литвы, Латвии и Польши в том числе, раз на Эстонию никто ничего не сделал. То есть это вот бездействием поляков, ну, можно сказать, бездействием НАТО по этой провокации. НАТОвцы практически европейцы сейчас приглашают Путина. Ну, то есть угощают его. А россияне ж вы знаете, если угощают, чем не угощаются. Они обязательно полезны. Не угощать надо, бить надо сразу. Потому что они по-другому не понимают. Это орда. Орда понимает только силу. Сама являясь силой, она понимает только силу. Все остальное на нее не действует. Потому что если хорошо ударите, она отползет, как заскулившая собака. Если не будете сопротивляться, вас разорвут на лоскуты. Тось, от приблизно так це дійсно, ми це вже на себе спитаємо. Орбан рекомендував цю атаку і сказав, що порушення територіальної цілісності, якби це все не виправдані дії, але тим не менше каже, що все це демонструє, що якби пора завершувати війну, ну тобто це такий тиск на європейців. А чи скажімо так, проти кого ще може спрацювати ця стратегія? Чи все ж таки в результаті цієї атаки, якби європейці вже вже якби ну всі прийдуть, скажімо так, у себе і зрозуміють, що саме Україна їх захищає? Ну, э, вопрос иногда в посыле, его очень сложно э, разложить по полочкам. Почему? Потому что не всегда можно понять, понимает ли говорящий, о чем он говорит. Да, вот мы уже с вами сказали по поводу того, что завершить войну, мир и так далее, и тому подобное, возможен только после уничтожения Российской империи, развала Российской Федерации. Если Орбан и об это имеет в виду, ну тогда он поговорить те вещи, о которых мы сейчас с вами проговорили. Да, это правильный подход. Как надо остановить войну? Да, разорвать Российскую империю на лоскуты. Вот вы тогда только остановите боевые действия в Европе, особенно по усиленные Китая. Только тогда, когда Российская империя распадется на составляющие ее государства и государственное образование. Если это имеет в виду Орбан, да, ну тогда понятно, да, тогда можно его поддержать что надо действительно останавливать войну, развалом Российской империи. Для этого надо то-то, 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 ну и поехали, мы уже сколько раз говорили, что нам надо. А что он имеет в виду, ну очень сложно, понимаете, можно покупать яйца по 17 гривен, а можно покупать яйца, допустим, в теплом море. Что имеется в виду, что он имеет в виду, что он говорит, этот Орбан? Потому давайте с нашей точки зрения, с нашей колокольни не будем ни то, ни то делать, а иметь в виду, что мир в Украине, в Европе мир может наступить в одном случае, в единственном случае. После развала Российской империи. Надо сделать все, чтобы ее развалить. Орбан этому противится, самое интересное, потому у него здесь несоответствие логик, по крайней мере, в его высказках. Романе Григоровичу, а в цілому Росіяни ж запустили понад 460, якщо наразі не помиляюся, і безпілотників та ракет цієї доби дуже багато регіонів постраждало. Вирували пожежі, зруйнована інфраструктура. На жаль, багато є загиблі люди, зокрема на Житомирщині і Мається на увазі, але в цілому якби велику кількість можливо напевно скільки вісімсот вісімдесят було збито так цих цілей. Тобто, як ви оцінюєте роботу нашої нашої протиповітряної оборони в цьому контексті, і можливо, якісь особливості цієї атаки помітили ви ну, розвитах таких кофіцентів полізного дійства і, допустять, результатів дій армії в тому числі. или их подразделений, берется либо относительная, либо абсолютная цифра, иногда и та, и та одновременно. Вот смотри, в относительных цифрах отличнейшая работа. Отличнейшая. Где-то в районе 80-85%, там в зависимости от позиции, было либо уничтожено, либо рэбом подавлен Допустим, было срисовано, что это обманки их вообще никто не трогает. То есть вроде бы как хорошо в относительных цифрах. Когда берешь абсолютные цифры, что десятки дронов и часть ракет вышла и выполнила боевую задачу, то, честно сказать, ну, не, сильно, не сильно впечатляет. А для того, чтобы сильно впечатляло, должна быть и относительная цифра абсолютная, примерно одинаковая, 100%. Мы должны уничтожать все российские беспилотники, сколько бы они к нам не заходили. Сколько бы их не было, но такой вариант возможен только при плотной системе противовоздушной обороны э, фронтальной. То есть когда у нас будет серьезная фронтальная ПВО, которая не будет пропускать ни одного, ни одной, э, допустим, аэроцели, а если кто-то и прошмыгнет, то тогда ее уже добьет, по крайней мере, наша э, объектовая либо ПВО, либо истребительная авиация, моторная, в зависимости от цели как таковой. Вот мы должны сбивать процентов хоть в относительных, хоть в абсолютных цифрах. Вот тогда можно будет говорить, как отработала наша ПВО. То есть здесь сложно сейчас судить, потому что, ну, еще раз повторюсь, ну да, много процентов сбили, но так сколько десятков прошло.